Привет, мои дорогие друзья! С вами За В этом видео я хочу вам показать мой штаб 15 уровня. Хочу вам рассказать о нем, чем он годен и почему он такой хороший. На мой взгляд. Начну, пожалуй, со штаба. Он у меня 15 уровня. Я поставил пушку бум и огнемет за ними, чтобы они не попали в шок, если нападут торы. Допустим, Высадили Торов, пошли они около базы. Ну, когда они уже пришли около базы, он шокает это, он не может зашелкать эту пушку бум и вот этот огнемет. Допустим, он зашелкал вот это. Его будет бить вот эта снайперка, вот эта снайперка, вот эта снайперка и даже немного вот эта снайперка. И вот этот, да, вот этот, вот это вот мартиры И это тоже. Так что Торами тут очень тяжело пройти. Меня, на меня никто не попадал Торами. Во-вторых, чем эта база хороша? Тут, ну как тут, на этой базе ну не на да на этой базе может вырасти вот тут очень много деревьев из-за этих деревьев враги не будут нападать сбоку хотя тут это намного легче теми же танками пройти что еще расскажу о минусах два плюса у нас получилось минусы пушки стоят очень близко их можно сразу за раз зашокать все три только этот минус я нашел в этой базе, и все. А, ну хотя есть еще один минус, если танк идти, то можно вот на этих сооружениях пофармить все. Давайте сразу тогда уже все соберу. Я почему-то не хочу улучшать снайперки, я улучшаю пушки. Так вот, все. Минусы как я рассказал. Два минуса, два плюса. У меня тут еще стоит статуи вот такие. Три. Один хранитель на урон войск плюс 13 процентов еще один хранитель на урон войск 9 процентов еще один хранитель на урон войск 4 идол точнее на 4 процента урон войск есть у меня шедевр шанс получить камень шилы плюс 50 процентов зарядка на нерки хранитель и трофейные ресурсы 39 процентов что тоже шедевр в общем-то, про эту базу я вам все рассказал. Это видео... Надеюсь, что вам понравилось. Хочу, пожалуйста, вас попросить, чтобы вы подписались, потому что некоторые просто смотрят выпуски Бумбич, но не подписываются. Из-за этого пропускают следующие выпуски по Бумбичу, они тоже будут интересными, поверьте. Так, все, я показал свою базу, сказать. Сейчас я даже прям перед вами расставлю вот эти вот мины. Не знаю, почему они у меня тут стоят. Видимо, сестра поиграла. Так, расставляю их все. По разным местам обязательно. И не ставьте ее. очень много мин около ракетной установки. Потому что обычно ее сразу выносят. А выносят ее обстрелами. Из-за этого обстрела могут просто пропасть все мины. Ой, ну бывает. Все, расставил я все это. Теперь давайте срубим все деревья. Они мне не нужны. Я наоборот хочу, чтобы у меня понизились медальки, потому что у меня попадается по 45 уровню. Так давайте даже передвинем вот это вот в эту сторону. Потому что я после этого ролика сделаю скриншот, чтобы сделать превьюшку. Сделаю я превьюшку сам на телефоне. Потому что компа у меня нету. Но ну, он есть, но я не знаю, как на нем снимать. Опять же говорю, вы это уже слышали. Так, расставил я это. Прям перед вами могу сделать скриншот. Это видео я... Х... Ой, на этом моменте я хочу закончить это видео. Пожалуйста, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, обязательно рассказывайте друзьям про этот канал. Всем пока!